Словно один день минуло 30 лет со дня конфликта осени 92 года в пригородном районе. Айшат Баркинхоева той осенью потеряла младшего сына Джамбулата. Его имя, как сотни других, увековечены на этой памятной стеле. Семья Баркинхоева вместе с другими нашими земляками, жителями пригородного района, попыталась перейти на территорию Ингушетии через Джайрахский район. Позже этот маршрут назовут «Дорогой жизни». В одной из таких поездок путь колонны перегородил БТР и началась стрельба. Айшат вспоминает, 13-летний юноша вместе с ее сыном попытались захватить боевую машину, и у них это получилось. Через какое-то время стрельба прекратилась, а ее сын поехал дальше помогать в перевозке женщин, стариков и детей в Ингушетию. Каким-то образом им удалось схаяка. А мы пока нас отбросили известковый завод, автобус Юхтик чукайса, бирж бакинахе, ну все беспомощные такие были. Уздыр дер цукигишнах, ваксак вар унху. Цаныз дагдухра солжак тянерс. Шыга чаяка, як. Цугажмега юра дабика, насилкая. Цнасилка ца хавихерцарз ваксак. Цгакиш. Хилдя что яхтарсарс. Шми хамаг бяхач уже Ингушетии безопасный мдит. تحت عدوى أرم إز تيرك دس إز عدوى شخل ده حدول استقدع حل إخرته جيرا حل إخديج ده تاشت безопасно месте إيش تخد إخر أي كان كيش شو بيحكر شت قد حلا يخرجلين بيج بتم إز مشن زي مشنا بتأيرات إخ بابرش إشتويرير. О смерти сына Айшат узнала случайно. Она поехала на похороны сына двоюродной сестры, а на месте выяснилось, что погибший ее Джамбулат. بجندين تر نخ حقولبم مردش حقولبم دل حمديات تر شيكان إبراش كاجوز داول كيش بنم بيرش تحق إز كيش بن شل تحق إز دل خاشتل هم حاشتا قيش تاتش خاينان تسچ تايسا أولش خانو إبراش إز داول كيش بن و تشتر وديش تدا حار بيانو حار بيان تحق أود جواق نأختي أزيد هلا خايس أول شيء سيد أزيد خير السوير царь давил шон хор давила ольгит вала давила. В результате того конфликта погибло около 400 человек. Примерно 70 тысяч ингушей, проживавших в населенных пунктах пригородного района, лишилось крова. Многие из них так и не смогли вернуться и снова зажечь родной очаг. В своем выступлении глава региона отметил, что память о событиях 92 года объединяет всех ингушей. Мы помним, что было, и должны сделать все, чтобы избежать в будущем повторения подобных трагедий. Жить в мире и согласии в своей республике, консолидируя общество, дружить с соседями, идти в ногу со временем, сохраняя историческую память, потому что Россия – наш общий, любимый дом, подчеркнул глава региона. 30 лет назад в соседней с нами республике, Северной Осетии, Алания, произошел межэтнический конфликт, в результате которого с обеих сторон погибли сотни людей. 200 до настоящего время у нас считаются без вести пропавшими. Многие из погибших наших соотечественников похоронены в Ингушетии. В память об этой трагедии сооружен мемориал, где мы с вами сейчас находимся. Это был первый межнациональный конфликт в России после распада Советского Союза. После этих событий несколько лет я работал здесь прокурором республики. Разумеется, я в достаточной мере информирован о причинах, обстоятельствах, приведших к этой трагедии. Не раз возвращаясь к событиям 92 года, я неизменно прихожу к выводу о том, что эту трагедию можно было избежать. К сожалению, вместо глубокого обдуманного регионального подхода в этой ситуации превалировали личные амбиции, интересы, которые создавали напряженность между двумя народами. Из официальных документов известно, как националистически настроенное бывшее руководство Северной Осетии проигнорировало, отказалось от обсуждения исполнения федерального закона
о реабилитации репрессированного народа и в нарушении действующего законодательства создало вооруженное формирование Национальную гвардию и народное ополчение. Тогда же и без ведома Центра органов власти на территории пригородного района Северной Осетии было введено чрезвычайное положение. Такая ситуация не могла не привести к трагическим столкновениям двух народов. В значительной мере это способствовало прямое попустительство Ельцинского федерального центра России. К сожалению, проблемы, порожденные этим конфликтом, остаются нерешенными до нашего времени. Я имею в виду возвращение ингушей к местам их прежнего проживания, поиск без вести пропавших, оздоровление психологического климата во взаимоотношениях осетинского и ингушского народов. Дорогие соотечественники, можно бесконечно спорить и обвинять друг друга в беде, но от этого не станет легче ни родным и близким погибших, ни остальным жителям обеих республик. Исторически мы жили и будем жить рядом по соседству, а раз так, мы должны искать пути сближения наших народов, опираться на общие интересы, на то, что исторически объединяет. Мы, несомненно, найдем решение многих вопросов, возникших между нашими народами. Я знаю, что на всех нас лежит тяжелый груз недоверия, подозрительности друг к другу. Но я также знаю то, что нет иного пути разрешения этих застарелых проблем. Кроме того, тесное взаимодействие на всех уровнях общественной жизни. Обращаясь к родным и близким погибшим, хочу сказать, что горе ваше безмерно, и его разделяет весь народ и наши друзья. Дал иман сабр лолдвей. Сохраняющаяся напряженность между нашими народами не устраивает руководство республики. Думаю, эта озабоченность разделяют и многие жители Северной Осетии. В этой связи нами готовятся конкретные предложения, направленные на оздоровление и выход на конструктивные и взаимовыгодные отношения. С момента моего вступления в должность главы республики мы пережили эпидемию ковида. Сейчас серьезная и ответственная специальная военная операция у нас в Украине. Сегодня все усилия руководства республики и органов местного самоуправления направлены на выполнение указа президента в части специальной операции. Вместе с тем, мы будем продолжать решать вопросы проживания населения пригородного района и каждого человека в отдельности. Дал Яту Бохолвой. И еще хочу сказать, руководство республики обследовало состояние комплекса Уазат Кашмаш, Уазханусо, принято решение о его реставрации, а также облагородить прилегающую территорию за счет Фонда развития республики. Проектно-сметная документация уже готовится. Кроме того, счет средств фонда сегодня в населенных пунктах пригородный район Саададахтадвай, Тигич, Дал Таган, Иман Сабар, Волдвай, Дал Кагида Болб, Бейча, Дал Геш Долт. Баракалу. Многие потеряли по несколько членов своих семей. Одна из таких – семья Хадзиевых. Могилы представителей Тейпа рядами раскинулись на кладбище. 4 плиты родственников Фирдовс Хадзиевой расположились рядом, но под ними никого нет. Их останки еще не найдены. Материальные потери мы уже пережили, но надежду найти пропавших не оставим никогда, говорят собравшиеся. Бахтыш сагвырыш хазнян. Дал гештол да каря дал ахетим бол бакаря. Кварда бга бакерш. Цагабар гибем бахтер да букаш. Как нет вестей и о судьбе еще 188 человек. Комитет по поиску без вести пропавших продолжает неустанно искать останки ненайденных ингушей. Общими силами за последние годы удалось провести эксгумацию 22 захоронений. Из них установили личность 9 человек. Председатель комитета Аюб Цуров сам тогда потерял 3 братьев. Я и очевидец, и был заложником, были, вся семья взята в заложники. Находились мы в заложниках в селении Сунжа, в Сварзале там. С нами были маленькие дети, женщины, старики были, пожилые были. Подъезжали на БТРах, забирали из дому, окружали, все, что могли, грабили, забирали ценное, поджигали дома,
а нас сажали вот эти крытые грузовые вот эти вот КАМАЗы и свозили именно вот в Сунжу. Оттуда они понемногу, по 2, по 3, по 5 человек отделяли, уводили их. Куда уводили, что уводили, они не говорили, но до сих пор тех, кого уводили, тех, кто уводили их, они без вести пропавшие. Среди них и мои 3 родных братья. По имеющейся информации у комитета, они захоронены где-то на территории села, вот этого территории. Доступа туда пока нет. Доступа туда нету. Я часто туда езжу. От дома мы не отказались, а отказной мы написали. Фундамент, остатки дома там есть. Но я надеюсь, что рано или поздно вернуться и жить там. И не я так, дети вернутся. На этом мемориале, где все напоминает о событиях 30-летней давности, каждый памятник несет свой смысл и свою боль. Рядом с плитами, где высечен длинный список имен тех, кто без вести пропал той осенью, подолгу стоят их близкие. Этот список они знают наизусть, но пройти мимо него в такой день невозможно. Я дошла до шхандат, дошла еще шхандат. Дадут шмуду от жизни, жа хандар оатиш лейнер, ах, يخير حار ديالش تخي تغير معنا بين الكريج تحقق خلادوش. В завершении мероприятия собравшиеся совершили дуа за погибших и без вести пропавших и прочитали мавлид. Муслим Ганиев, Мухаммед Белакиев, Новости 24.